А вы знаете, как правильно отрегулировать рулевую рейку? Покажем на примере Subaru Impreza 2006 года рестайлинг. Пробег автомобиля около 130 тысяч километров. И на этом пробеге появился подозрительный стук с правой стороны в передней части. Диагностика показала, что стучит правая сторона рулевой рейки. Сама рейка гидравлическая, ранее не ремонтировалась, хомуты стоят правильные, пыльники внешне целые. Есть маленькое запотевание, но это может быть и не рейка. Для правильной регулировки рейку сначала нужно снять. Далее снимаем пыльники и осматриваем вал. Коррозии или следов критического износа не видно. Убеждаемся, что есть люфт. Видим, что в среднем положении люфт максимальный. Значит, износ есть в зубчатой паре шестерня рейка. Но он не критичен. Зазор можно устранить и стука не будет. Для этого вынимается упор и выкручивается правая опора со втулкой. Повреждений или неустранимого дефекта на них нет. Со временем на трущихся деталях появляется естественный износ, который устраняется доработкой правой опоры и самого упора. На них протачивается паз и устанавливается резиновое кольцо определенной толщины. Если ошибиться с размером и поставить неправильное кольцо, то стук станет еще больше. Либо вы не сможете поставить втулку, потому что у вас будет слишком толстое кольцо. Втулку опоры менять не нужно. Минимальный износ компенсируется упругостью резинового кольца. Вставку фолье на упоре тоже менять не будем, потому что мы компенсируем износ, подобрав нужную толщину шайбы. После собираем обратно и регулируем зазор в самой рейке в крайнем положении, так как там износ минимальный. Если сделать по-другому и отрегулировать в центральном положении, то при вращении руля рейку будет закусывать. После всех регулировок проверяем работу на равномерность вращения вала и отсутствие закусывания. Если все подобрано правильно, рейка работает как новая. На стенде гидравлическом мы проверяем отсутствие течей. Далее ставим ее на автомобиль, в смысле рейку, и регулируем углы установки колес. После еще раз проверяем, как вращается руль, и выдаем автомобиль владельцу. А если у вас появились какие-то проблемы с рулевым управлением, то вы знаете, где нас найти. Москва, Добролюбова, дом 2Б, строение 6. Ждем вас!